Здравствуйте, друзья! Очередной наш печной комплекс готов, и мы хотим сделать такой обзор, рассказать, что как мы тут сделали. Сразу скажу, что если кому-то интересны подробности, то в наших предыдущих роликах мы подробно описывали все нюансы в строительстве, то есть все детали разбирали, насколько это можно было сделать, и отвечали на вопросы. Так, ну что здесь необычного? Помимо вот такой комбинированного такого внешнего вида, да, то есть здесь штукатурка есть кирпич такой вот под ручной, под старину, керамическая плитка ручной работы, покрытая глазурью. Ну, здесь еще комплекс такой старинных дверок, то есть старинной фурнитуры. То есть видите, какая красивая пара. Это топочная дверка и поддувальная. Также в этом комплексе у нас два самоварника. Вот один самоварник, видите, вот здесь. Один на русской печке, сейчас мы к нему обратимся. И три дверки латунных. То есть они у нас выполняют роль вентиляционных дверок. То есть это, ну, в общем, старинные вещи. Еще, как это, ну, дореволюционные вещи, одним словом. Так, итак, начнем с русской печки. Про приточек. Что? Про приточек. Да, приточная вентиляция здесь сделана необычно, то есть во все четыре, у нас здесь 4 агрегата, то есть это мангал, это печка, варочная печь, именуемая сейчас печкой под казан, это камин и классическая русская печь. И во все эти 4 очага у нас сделана приточная вентиляция внутри. То есть воздух, то есть сквозняка в помещении не будет. Воздух подается прямо непосредственно в топку. Сейчас мы немножко коснемся этой темы. Ну, сейчас вначале расскажем про русскую печь. Да, кстати, если у вас в доме есть печка, либо камин, у вас обязательно должен быть огнетушитель. Это моя рекомендация. Тем более в бане. А лучше 2. Итак, русская печь. Классическая русская печь. Ну, вот необычного в ней только то, что приточная вентиляция. Видите, поворотная задвижка. Это приток, ну, то есть труба железная просто идет там под фундаментом, она вот сюда выходит. И видите, сзади 2 отверстия. Это у нас сделан так приток. Ну, экспериментальный вариант, я нигде такого не видел. Мы с заказчиком решили, вроде давай попробуем. То есть, если бы они у нас не пошли, то ну, просто мы бы их заглушили и все. То есть, была бы у нас вообще обычная русская печь. Но смотрите, какой нюанс. Ну, мы сделали 2 топки пробных. И какой нюанс. Вот если в обычной русской печке, ну, представьте, да, дрова прогорели, остался уголь, его разгребают по сторонам, и то есть можно уже готовить. Уголь уже начинает как бы так затухать, то есть мы приток закрываем, да, чтобы, ну, все уже, печка-то протоплена. Угли в стороне у нас находятся. И если в классической русской печке угли так затухают и можно готовить, то вот в этой печке при таком расположении приточной вентиляции можно поднять температуру в топке, понимаете? То есть мы открыли опять приток, оттуда пошел воздух, и угольки начинают опять разгораться. То есть, температура сразу в топке повышается. Ну, я не специалист в приготовлении в печах, но в обычной печке такого нет, понимаете? И я надеюсь, оценят этот момент специалисты, которые будут пользоваться этой печкой непосредственно. Так, ну вот такой шесток тоже, да, из такой плитки, согласитесь, такой, да, вот приток еще, то есть если у нас не будет хватать тех 2 отверстий, у нас еще вот приточка отсюда организована, то есть отсюда тоже может подаваться дополнительный воздух. Тоже, кстати, дореволюционная дверка такая. Самоварник, то есть здесь у нас будет продолжение, то есть, ну, такая рабочая еще здесь будет, то есть мойки тут будут, посудомоечная плита, посудомоечная машина, газовая небольшая горелочка. Но это будет уже не, ну, деревянная, в общем, конструкция. И вот для самоварника здесь тоже есть место. Небольшая полочка, она, можно сказать, и для красоты, ну и какой-то функционал, то есть чего-то положить можно будет. Здесь подпечек, туда можно кочережки там всякие, у меня у бабушки там ухваты там
Ну, ухват хотя вот так же в углу стояли. А там какая-то, ну, тоже утварь такая для печки. А здесь обычно у бабушки сковородки стояли. Так, ну, чем еще необычна эта русская печка? У обычной русской печки дымоход как бы сразу вот, да, то есть дымосборник немножко, как правило, в сторону и труба. У нас здесь, видите, балка проходит, и дымоход здесь нельзя было, то есть напрямую вывести. Поэтому дымоход у нас уведен туда за балку и вот так вот выведен, вот в этой плоскости дымоход находится. Сейчас мы свет туда сделаем и покажем. Итак, друзья, вот видите, то есть у нас дымоход выходит сюда, и вот небольшой горизонтальный у нас получился дымоход, типа такого буровка небольшого, и вот пошел. То есть эта вот задвижка стоит в гильзе, то есть все дымоходы, все 3 дымохода, 4 дымохода у нас гильзованных, то есть помимо кирпичной трубы, внутри стоит еще гильза из нержавейки. И вот эта вот ручка, это как раз уже непосредственно в гильзе стоит еще дополнительная поворотная задвижка, еще одна. И дымоход у нас получился коренной, то есть вот основание, на котором стоит этот дымоход, труба. То есть стоит на фундаменте вместе с русской печкой. Ну так вот вышло, потому что, вот видите, это стена баня, и вот эту трубу туда ближе нельзя было, потому что это отлив крыши, он где-то вот, ну, вот здесь где-то заканчивается, да, вот, ну, где-то полметра от дымохода, и ближе трубу туда нельзя было сделать. Поэтому труба вот здесь, и зато за счет этого получились у нас, смотрите, какие декоративные ниши. Я считаю, придают они колорит такой. Ну вот мы сразу туда разместили такие вот тоже древние, ну не древние, тоже дореволюционное стекло. Очень здесь подходит как никогда, и прям место для них. Так, давай сразу, Дим, покажем. Смотрите, мне вот лично очень понравилась, видите, такая вот, как бы, как это, не абстракция, ну, геометрический такой рисунок получился необычный, то есть готовая картина. Вот. Так, продолжаем про печку. Внизу ниша, то есть можно как для дров ее использовать, тоже какую-то декорацию туда, какую-то корягу там, или тоже стекло тоже можно поставить, либо посуду, там чугунки, там казан можно поставить. Ну, естественно, место есть для полочки, да, прям вот полка сюда вписалась как нельзя лучше. И вот, обратите внимание, нестандартное решение, то есть у классических русских печек по бокам обычно делали печурки, то есть, ну, сушили здесь варежки, носки. Мы решили применить вот такое решение. То есть это горшки, гончарное керамическое изделие, оно тоже покрыто глазурью, то есть все очень гигиенично и нестандартно, необычно такое вот решение. Так, заднюю стенку, ну там как бы все в такой же цветовой гамме. То есть получилась лежанка, то есть полноценная лежанка, но за счет того, что у нас дымоход сюда выведен, то есть, ну, много места занял, на лежанке вдвоем здесь, конечно, будет тесновато. Ну и придется, чтобы лежать вот в ту сторону, делать какие-то еще, ну, деревянное какое-то продолжение, то есть палати какие-то. Но одному здесь вполне будет комфортно. Так, это про русскую печь. Так, ну видите, кстати, да, как у нас сделана противопожарная распушка. То есть у нас кирпичная труба, гильзованная, то есть гильза, где-то вот отсюда у нас начинается гильза, гильзованная, и сделано два слоя силиката кальция, а между кирпичом и силикатом еще у нас супервул, то есть ну, минеральная вата, не горючая. Очень хороший утеплитель. Ну, также балку мы защитили дополнительно, видите, тоже лит-силикат кальция с зазорами сделан. Так, вот здесь у нас, видите, это вот отверстие, это прочистная дверка у нас. То есть, ну, обычно мы делаем чугунные, такие вот эти дверки, там листочки там нападали. Это как прочистная дверка используется, а это как вентиляционная. То есть, видите, там у нас гильза проходит, и зазор между кирпичом и вот этой металлической гильзой, получается зазор, это у нас вентиляционное отверстие. То есть при желании можно открыть ее, и все, и туда потянет сразу. Так. Ну, что? Вот так вот выглядит задняя стена нашего, ну, основной части нашего комплекса.
Ну, сразу скажу, вот видите, это один кирпич, а этот вид другой. Здесь будет стоять стена, то есть это будет, ну, два разных помещения. И вот у вас есть возможность посмотреть кирпич Энгельского завода. По последним данным, завод этот прекратил свое существование, то есть такого кирпича мы уже вряд ли сможем где-то найти. Очень жаль, потому что кирпич, ну, хоть с ним и проблемно было работать, ну, то есть свои особенности, ну, занимал свою хорошую нишу, то есть из него получались очень интересные печки за счет, вот видите, таких вот, ну, видите, такие какие-то переливы. Есть у нас несколько таких печей, прям, ну, очень удачных. Ну, и жалко, что, значит, этого завода больше нет. Так, ну, это отверстие для вентиляционщиков, то есть это выхлоп, так называемый, это будет вентиляционная система сюда вытягивать. Мы ее просто, ну, забили, чтобы теплый воздух отсюда не уходил. И вот, видите, труба на 200, давай поближе подойдем. Это вот железная труба на 200, то есть это вот с улицы, то есть она на такой высоте вот с улицы, где-то сантиметров 80, с улицы сюда заходит и уходит вниз под комплекс. Это вот отверстие для, ну, приточка, в общем, через эту трубу осуществляется. Да, высота здесь где-то 3 метра. Не где-то, а 3 метра. И вот тоже у каждого дымохода, видите, это тоже противопожарная разделка так выполнена. То есть кирпичная стена, потом гильза, а снаружи еще вот короб, двойной короб из силиката кальция и из минеральной ваты. Далее у нас идет камин. Чем необычен камин? У него тоже приточная вентиляция внутри, но смотрите, какая особенность. У нас есть, видите, две поворотных задвижки. Это вот это нижний у нас приток, да, давай поближе. То есть, ну, у нас полная симметрия относительно оси. Значит, это вот нижний приток, отсюда идет воздух, нижний приток. А вот, вот эта вот поворотная задвижка слева, это верхний приток. Смотрите, здесь вот приток выполнен в виде такой шторки. Видите, отверстие сверху и дует приток воздуха сверху. То есть, ну, об этом я услышал на последнем семинаре Нижегородская Вече. Никогда раньше не слышал. Ну и сразу вот появилась возможность, и сразу мы ее воплотили. Решение очень удачное. То есть, ну, кто не знает, основной воздух у нас в камин поступает, ну, конечно, он везде идет, но очень много его вот отсюда, сверху туда заходит. Почему даже вот там температура вроде бы, да, а вот здесь руку держать можно, потому что вот холодный воздух, он вот здесь вот, то есть препятствует и дымлению, и в то же время, ну как, приток воздуха, то есть горение при помощи воздуха у нас, да, осуществляется. То есть здесь, видите, там огонь, прям температура приличная, а руку можно держать, потому что здесь идет воздух. Вот такой вот приток у этого камина. Так, дальше у нас идет печка под казан. Так, ну, красивые дверки я уже сказал, да, то есть они полностью исправны. Видите, несмотря на то, что это больше 100 лет этим дверкам, то есть они полностью рабочие, так вот осуществляется дополнительный приток. Так, да, приток внутренний у нас то же самое, здесь вот там в глубине труба, которая идет вот тоже поворотная задвижка, и у нас выходит в поддувало приток. То есть мы можем все закрыть, а у нас приток будет все равно осуществляться. Так, плита 51 на 51, вот так вот. Да, вот от плиты у нас, ну, поскольку труба на 120, то поворотная задвижка у нас вот такой вот. Ну, пока еще не оформили ее никак, простенько. То есть, ну, можно ее тоже под стиль, под старину как-то будет сделать, но пока вот здесь вот, и она выглядит вот так. Так, ну, то же самое, приточная, вот это вот, как это? Вентиляция. То есть, эта вентиляция у нас идет вдоль гильзы, вдоль гильзы мангала, да. Здесь будет у нас, ну, это мы пока заглушили просто. И можно было сделать теоретически здесь тоже из кирпича вытяжку над плитой, но тогда конструкция бы, весь комплекс смотрелся бы намного массивнее и тяжелее. Поэтому мы решили кирпичную здесь не делать никакую нахлобучку, а здесь будет из латуни, будет такая легкая конструкция. То есть и вытяжка будет, но в то же время у нас, как это, ну, не будет она утяжелять, одним словом, весь комплекс.
Так, дальше. Ну да, тоже самоварник. Сделали специально для самовара, чтобы у него место было, такую вот нишу. Обыграли все это, видите, таким поясочком. Так, дальше идет у нас мангал. То же самое, приток. Вот это поворотная задвижка, это приток для мангала. Опять же, полная симметрия, то есть с двух сторон у нас, то есть приток отсюда будет осуществляться и вот отсюда сверху. Система, конструкция мангала и камина у нас классическая, английская, то есть здесь полноценный зуб по всем нормам, по всем печным понятиям. Ну вот здесь еще не хватает, я рекомендую всегда и всем еще металлический сюда ящик ставить, то есть металлический мангал, который будет брать на себя основную тепловую нагрузку, то есть весь мангал будет служить гораздо дольше. Вот, ну, если даже с ящиком, с этим железным что-то случится, его же не трудно, да, вынуть, выкинуть и поставить сюда новый. Ну, можно использовать и так вот. Ну, пока железного нет ящика. Значит, пока так. Так, ну, какая-то ниша туда тоже для дров, тут и подойти удобнее, и декорацию какую-то тоже можно сделать. Вот тоже мы отделывали, есть у нас ролик, как мы эту вот стену. Стена была вот эта вот опорная, кривая. А мы ее сделали плитку, во-первых, да, чтобы облицевать из этого же кирпича, из которого весь комплекс сложен. И облицевали вот этот угол. То есть. У нас колонна спрятана. Да, и колонна спрятана у нас. Колонна, которую мы спрятали в русскую печь. Не колонна, а опора. Опора, которая вот и вот там. Видите, у нас опора несущая. Только в русской печке мы ее спрятали. Замаскировали в русскую печь. Так, ну вроде бы все, да, так, коротенько. Опять же, повторюсь, если какие-то есть вопросы, задавайте обязательно. У нас подробно снято, ну, все нюансы, все детали этого комплекса. Что? С нуля. С нуля, да, прям вот с пустого места все у нас снято очень подробно в наших предыдущих роликах. Так, задавайте вопросы. Обязательно подписывайтесь. Будьте здоровы. Да, кстати, следующая печка по многочисленным заявкам у нас будет простая печь, ну, типа шведки. И туда же можно будет отнести тему печь без порядовок, то есть будем рассказывать, порядовки на нее нет, и будем показывать, можно так сделать, можно так. Ну, может, кому-то тоже это будет интересно и ясно. То есть следующая печь, я думаю, будет полезна для многих. Спасибо за внимание, будьте здоровы, до новых встреч.